Держи. Да уже, может быть, даже и хватит. Все, я. О, он свободно выходит. Да, вылазь. Пальцем удар только. И вылазь. О, чуть-чуть наискосок. Пойдет. Идет потихонечку. Блин, он зацепился, Толик. Чуть там закусил, видишь? Чуть-чуть еще надо, да. Да, он закусил там. Миллиметра 2 зацепил. Вручную, что ли? Станком. Вот тоже внутри. А теперь на ходу палец выбивай, Толя. Вычистил, да?
Попробуй. Отойди сюда, Марк. Удобно будет. Глубину убираешь, что ли? Да он и не лезет даже столько. Под огород пахал, что ли? Да нет, я здесь колесо откручивал. А. Не знаешь метку? Ну ты ж метку знаешь. А вот тут сколько толик спахано, например? Ну, глубина. Не, я знаю, что он пахал. Поперек спахать. Вот это Пахату заняли. Ну еще надо выйти. Земля твердая. Чтоб ты мог, когда разворачиваешься... Не, это первая борозда, потом это развал идет. А, уже легче, да? Игра не посрывал. А он не выкручивается, да? Все, брат. Более-менее. Ну, первую, видишь, он говорит, тяжело первую.
Справочная какая-то.